При сильном кашле, низкой свертываемости крови и высоком артериальном давлении есть его в небольших количествах не только можно, но и нужно. Сухой досадный кашель переведет во влажный, а если понижен гемоглобин, восстановит его. Помогает против анемии. Специалистами доказано, что вишня полезна для мышц, кожи и сосудов. Это вишневое варенье. И сейчас я продемонстрирую, как его можно использовать. Добавьте 1 чайную ложку вишневого варенья в теплый чай, черный или зеленый. Это поможет снизить температуру тела, вывести токсины, облегчит кашель, усилит выведение мокрот. Содержащиеся в ягодах вишни антоцианы улучшают соединительные ткани, укрепляют капилляры и стенки кровеносных сосудов, не дают развиваться опухолям, защищают сердце. Вишневое варенье содержит железо, которое является строительным материалом для красных кровяных телец. Варенье из вишни считается наиболее низкокалорийным. Ягоды насыщают кровь медью. Медь – это необходимый микроэлемент для организма. Большая ее часть находится в печени, головном мозгу, сердце, почках и скелетных мышцах. Медь способствует образованию коллагена, всасыванию железа. Вишня богата витаминами, и она является источником жизненно необходимых минералов, таких как калий, натрий, кальций, железо, йод, фосфор, магний. Кроме того, вишневое варенье обладает противовоспалительными и антивирусными свойствами. Теперь вы знаете, что кроме общеизвестного малинового варенья, оказывается, есть еще одно самое достойное по своим целебным свойствам варенье – вишневое. Варенье из вишни нельзя употреблять людям, страдающим диабетом и при повышенной кислотности желудка. Вишневое варенье оказывает легкое послабляющее действие, поэтому его используют при запорах.